Пальцы порезал. То есть мы включаем, да? Да. Экран у нас показывает Сейчас посмотрим, как раскладывается. мейнскрин, да? Читаете. Да. Выходите на... Вот это меню. Здесь у нас параметры большой гильзы, да, вот этой? Да, бумаги или рулона какого будет. Так, куда она улетела? Сюда же, да? Вот она. Один раз старт нажимаете. Ага, старт. Видите, чувствуете ножик. А теперь подходите к станку и калибруете. Так, теперь нам надо откалибровать, то есть подать Нож к голову на гильзу вниз. Да-да-да. Один раз нажать, да? Или держать, пока он не воткнется? Пока он не воткнется в гильзу на 1 миллиметр. А как понять, что это 1 миллиметр? Ну, примерно... На ощупь чисто, да? Нет, вы посмотрите. Посмотрите. Вы должны смотреть. Давайте. Ага, еще. Все, стоп, вот. Прокручиваете, видите? Вы Ага, то есть... ножик прокручиваете. Значит, все. стружка пошла, значит все, миллиметр есть. Обратно он сам уходит? Да. Так, идем на Старт нажали. старт. Видите, он калибруется. Он Ушел. уходит, да. Все, он ушел. Так, теперь Майнскрин. мейнскрин, Выбираем программу. катин, спид, Вот здесь, вот здесь. катин паттерн. И что мы будем резать? Здесь мы хотим 7 миллиметров, допустим. 7 миллиметров. То есть выбираем, да? Нет, он уже выбран. Вот Видите, первая программа единичка мигает. горит? Да. Если мы хотим 5 миллиметров, нам надо будет 2. Но нужно вернуться обратно. И вот в это окошечко, Mod Options. видите, если мы поставим двоечку, и Вторая программа, так. видите 5 миллиметров? И у нас, видите, горит, значит 2 миллиметра. Вторая пошла Вторая 5. программа, да. Хорошо, мы вернемся к 7 миллиметрам. Да. То есть выбираем Вот здесь, вот здесь. Раз. вот здесь сюда и выбираем первый. Единичку. И его на иероглифы. Это подтвердить, видимо. Все. Теперь 7 у нас... миллиметров. Больше ничего не делаем. Так, 7, где у нас? Вот, катин. Да, вот Wait. они. Ага, все. 7 миллиметров. И запуск как у нас идет? Вот. Все, там больше ничего не делаем. Запуск, вот он идет. Наверх. Наверх эту штуку. Он будет первый холостую. Штука регулируется. Скорость ножа. Скорость вала. То есть слева это нож, справа это вал. Да. Это нож. Это вал. Теперь мы отрезали первые 7 миллиметров. Да? Теперь нам что нужно? Нам нужно следующий шаг, тоже 7 миллиметров. Мы что делаем? Один раз джойстик наверх. Вот этот. Он остановился. И еще раз. Наверх. Наверх. Видите, он метнулся Шаг. на 7 миллиметров. Да. И чтобы запустить, если мы сейчас запустим, мы будем резать уже бумагу. Если мы, типа 7 миллиметров, и опять также наверх джойстик, и он пошел опять 7 миллиметров. То есть он сделал шаг, там обозначен, и Да. можно запускать. Да, да. Все понятно, ладно, постарайся.